Здравствуйте. Решил я удалить скрип в подлокотнике при открывании-закрывании. Надоело. Решил разобраться, в чем же причина, почему происходит такой скрип. Происходит он вот из-за этих двух металлических пластин. Я их удалил, получается, они трутся об пластик вот здесь внутри. Открутил, залил эпоксидным клеем и закрутил саморезы. Все. Теперь ничего не скрипит, все тихо, спокойно и также красиво. Кто не знает, как это снимается с машины, здесь рукоятка, чик, все легко, спокойно. Блин, надо это все покрасить. Или пленкой, лучше пленкой, наверное, будет. Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, это видео было вам полезно. Все. Они, я так понял, ставятся, чтобы как бы фиксировано это все было. Нафига это все фиксировано, я не знаю. Он мучился. Эпоксидкой заливал. Все зря. Не надо этого делать. Вот. Только вид испортил. Все из этих засраных железячек. Что аж крышка сломалась. Крепление. В принципе, из-за этого туда полез. В итоге еще удалил их нафиг. Теперь скрипа не будет. Всем спасибо за просмотр. До свидания.